зеркало. Ну что, футляр. парни, собираемся в море. Погода сегодня обещает быть хорошая. Пойдем на Ротане, Ротан 520, на Алексей Хозяин. Вот такая вот лодочка. Вот такая вот замечательная лодочка. Очень хорошо себя показала в море. В 3 балла мы ходили в шторм. Участвовали в спасательной операции. Да, участвовали в спасательной операции. Всю информацию можно посмотреть в группе ВК «Выход в море» в Алекс, если интересует эта история, в которой мы участвовали в прошлый четверг. Привезем рыбы, ребята. Заказывайте. В море, друзья. Залив Кольский. Погода шикарная. Выходим отсюда. Погода шикарная. Ветра практически нет. Готовьтесь. Московское... Мы привезем вам трески. Московское время 8 часов. Привезем трески. Район, сеть наволока. С яхт-клуба «Калипсо» шли 1,5 часа. Прогноз погоды на момент перехода был следующий. Ветер порядка 10-12 метров, порывы 15 метров. Волнение 0,9, зыбь 0,7. Но из-за того, что направления зыбь были разных направлений, получалась большая каша. Порядка где-то 10 раз лодка заходила волной в нос. Но тут же нормально выходила. Если бы волнения сильного не было, дошли бы за час. Средняя скорость на переходе 1,5 часа. Значит, встали на яшку. Средняя глубина порядка 70 метров. Эдик уже опустил свою пунду. Порядка 700 грамм. Что-то клюнуло. Мы все в ожидании. Смотрим, как это все будет происходить. Какая там рыбка. Ловим второй раз в этом сезоне. В прошлый раз ходили в четверг. Рыбалка была шикарная, но ловили 40 минут. 40 минут ловили, потому что потом ходили на спасательную операцию. Значит, катер 560. Ребята позвонили, попросили помощи, затопление отсека двигателя. Рванули отсюда к ним. Поэтому порядка ловили 40 минут. Вот Эдик поймал, молодец. Сегодня у него сезон открыт. Пикша. Пикша очень полезная рыба, обогащена йодом из всех рыб Баренцева моря. Поэтому рекомендуем ее употреблять в пищу, особенно северянам. Погода шикарная. Нам обычно везет на такую погоду. Место рыбалки, там сильный дрейф, волнение порядка 3 метров, потому что получается ветер юго-западный и с Кольского идет сильные порывы ветра, потому что труба получается. Чуть сместились чуть-чуть на запад, ближе к входу в Мотовский. Здесь волнение поменьше, но естественно и дрейф меньше. Продолжаем рыбачить дальше. Погода шикарная. Солнышко светит, тепло, но пока не раздеваемся, потому что вроде снег еще лежит. Сейчас посмотрим, что он там выловит. Вернулись с моря.
погода не повезло. С рыбалкой, ну так, средняя, конечно. Из-за сильного свернуться и вернуться в базу. Потому что после 15 ожидалось усиление ветра по прогнозу, но все сместилось влево на раннее время, поэтому не успели толком порыбачить. Ну, я считаю, все равно что-то есть. Удовольствие получили. Драйва выше крыши. Отходит. Я тоже отхожу от колбасни. Всем привет. Позже нашего путешествия, значит, заходите ко мне в группу ВК «Выход в море Алекс». Будет много и далее более интересных вещей. Да, не забудьте прогулки в море, встречи касаток, дельфинов.